выпуск 2021 года, он отличается от других выпусков. Он был, наверное, сложным, потому что в нашу с вами жизнь вошло такое понятие, как дистанционное обучение. Оно было ничем не регламентировано, оно было очень тяжелым, но мы с вами не прекратили учебный процесс. Мы с вами научились проводить лекции, практические занятия, даже защищаться в дистанционном режиме. Мы проводили все внутривузовские мероприятия. У нас не прекращалась жизнь, у нас работал студенческий совет, у нас кипела жизнь. Уважайте друг друга, будьте людьми и доброго вам пути. Вы наше будущее. Говорить о том, что вы выпускники ГУАПа, и вы действительно стали настоящими специалистами. Добрый путь вам и всего самого хорошего! Хочется им пожелать сохранить эту репутацию, которую они завоевали с годами. Пожелать им успешного преподавания, личного счастья в настоящем и всего наилучшего в будущем. И позвольте вам зачитать поздравительный адрес от администрации муниципального образования. Окончание вуза – это важное событие, которое открывает двери в жизнь. Пусть диплом будет пропуском на хорошую и интересную работу. Желаю всем выпускникам успешной карьеры и доброго пути. А преподавателям искренне желаю не останавливаться на достигнутом, выпустить большую жизнь еще много выпускников. И пусть все они станут вашей гордостью. С праздником! В добрый путь! Давайте аплодисменты! Сделай немножко. Без музыки мы все сделаем. Ребята, ну-ка, напойте. Но! Битбокс, поехали. Готовимся, готовимся. Вечер длинный, пожалуйста. Обучение было интересным и увлекательным. Отзывчивые преподаватели, которые всегда шли на помощь, всегда готовы были помочь. Они очень добрые и профессионалы своего дела. Но здесь требования достаточно серьезные. Но я хочу сказать, что здесь, если кто-то что-то не понимает, объяснят, расскажут, подскажут. Сюда пойдет на встречу. Все изменяется мне, получается и без тебя мне одной не мечтается все слова мои и песни только о тебе. Ожидания сны и желания самые первые, самые ранние веду тебе навстречу я. Иду к тебе, иногда я жду тебя, иногда зову тебя. И кажется, что плывут облака подо мной, иногда зову тебя, иногда.
пою тебя, знаешь, я ищу тебя, ищу уже давно. Ищу тебя, ищу уже давно.